Всем привет, с вами я, Попугаша, и сегодня я снимаю вторую серию этого вот, как его, мебели. Но это уже не мебель, это у нас сегодня камин и палатка. Ну, камин у нас такой вот, ну это можно убрать, можно поставить с ним как-то лучше, по-моему. Вот камин. По идее, должен нести дым, но у меня вроде стоят частицы, нету их. Ну, как он строит, если вам понравится любой блок, который не горит. Именно не горит. Если построить его с дерева, этот камин сгорит. Дальше нам понадобится адский камень и инструмент зажигалка. Вот как он строится. Ставим сюда это. Так, так, так. Так, так. Так, что тут дальше? Потом зажигается. Здесь тоже можно поставить лучше. Блок какой-нибудь негорючий. Так. Потом еще. Так. Здесь уже можно закрыть, да? Так, так. Так, так, так. Ну вот этот вот, то, что здесь, можно не ставить, но я поставил ради дыма. Ну, как бы можно и не ставить. Так, тут вроде адский камень ставится. Надо, чтобы его не видно было. Дальше он зажигается. И ставим еще один ряд, чтобы не видно было огонь. Ну, можно без огня. Если без огня, то этот камин может быть поменьше. Также можно сделать еще вот так. Ну, это не очень так лучше. Значит, там сесть. Дальше палатка. Такая палатка. Здесь у нас кровати, сундук, стекло. Но это как бы не чисто стекло, это, знаете, это такая вот пластмасса называется. Что такое вот, как бы гибкая пластмасса, что ли. Ну вот, в палатках такое используется. И факел. Как устроить? Нам понадобится шерсть, полублоки и забор. И это. Ну и факел можно, чтобы светло было. Вот. Сначала берем, ставим так вот 3 блока.